Все хорошо добежали молодой состав новый состав абсолютно мне кажется что у нас большой потенциал очень все аккуратно с передачами много мне кажется задержки плюс мы конечно сейчас той готовности боевой по личным результатам как хотелось бы я думаю что на следующий год если нас не разгонят мы подтянем. Страту, да мы потянем на личные результаты у нас большой потенциал, нам бы немножко из 43 выбежать, я думаю, что можно было рассчитывать на финал. Молодой очень состав, все боялись, Алина чуть сознание не потеряла, когда поставили ее в колодке. Лесси Пох нету в команде, в последний момент ее сняли с чемпионата мира. Я думаю, что если была бы Леся, мы бы смогли попасть в финал, а в финале уже, не знаю, в финале бывает все. Девчонки очень классные, очень быстро обучаются. Тоже у нас начало сезона. Это как-то тоже очень печально. И сразу добежали. Девчонки молодцы, работают, не покладая рук у нас Константин Михайлович. Я большой ему привет. Нас, Ах, конечно, держит жесткости. Привет, Константин но... Михайлович. Постоянно так. Но это происходит. нас да, и нам помогает. Каждая тренировка все лучше и лучше получается. У нас сто раз менялся в плане состава. Второй, Второй четвертый, да, третий, первый. Да, третий, да. Алина должна была сначала четвертый. Потом подумали, что лучше передавать, чем принимать. Пока еще сероватая на приеме. Все впереди много молодих дівчонок, з якими можна відбиратися на Токіо. І будемо там стараться. А, Маша Рівінь колись бігла перший етап, і вона сказала, що ні, я більше не хочу бігти перший етап, нехай його бігає Леся і все. Як тобі було перший етап бігти? Ну, Ліза трішки сказала, да, а, чесно, так, тепер, звісно. Так, було етап. перший етап. было очень сложно, потому что это мой первый старт на этих соревнованиях, кто такой свое команда. я переживала за всех. И больше всего я переживала, что передать палочку, потому что я сама левша, а мне пришлось стартовать с правой руки. Я никому не говорила. Но я посмотрела на тренировках, у меня все получалось. Поэтому я промолчала и знала, что у меня все получится. Я бежала, когда увидела, что уже все, крикнула офф. И все, передала палочку, я была спокойна, что <acho Wirtschaftöl> у меня все получилось, и как бы подвела команду, я думаю, так <lucky> стартанула, как а как получилось. <mostrarat> <old> ты, ты не сказала, еще, Алина, бежи и пометай, что я стою перед тобой. Я говорила, Алина, у тебя главная задача в жизни на данный момент передать не палочку, потому что если не передашь, у тебя будут большие проблемы. Она побелела, сказала, я поняла, и передала. На следующий год э, у нас такие немножко раскроем наши планы. Э, хотим поехать, отбираться и вообще участвовать на чемпионате мира по эстафетному бегу на Багамах. Тельцин э, Михайлович так заикнулся, что может будем готовиться, если нам государство... Поможет в этом, может быть, надеюсь, конечно, к нам добавится Лесяков, Кристина, потому что девчонки еще, ну, кстати, возрастные, в мире есть гораздо более взрослые, старшие, к нам подключатся, молодым будет более, как бы, да, у них азарт бежать быстрее, смотреть на мастерство, и, мне кажется, у нас большие шансы на следующий год на Багамах, на чемпионате Европы, в Берлине, кстати, будет. В этом году, конечно, очень сильные немки, если честно, ну так как мы не попали в финал. Я болею за немок. Я вижу, как девчонки очень классно, все классно, одинаково готовы. И хочется, чтобы чемпионат мира в эстафете выиграли белые. Они там все, кстати, беленькие, европейки. Я болею за них. Вот, желаю им удачи. Ян, тебе довелось объекты «Вираж». Ты говорила, что ты «Виражины» очень любишь, а в эстафете как? Ну, это уже не впервые. Я не обидела вас, что вы третий этап. Как бы сказать, я уже чуть-чуть я -чуть вошла в ихнюю колею. Немножко, ну, я считаю, что по этапам все получилось. Передачи все были хорошие. Палочка осталась у нас в руках. Немножко, как я сказала, у нас немножко не те скорости. Но скорость не дает показать максимальной, максимальный результат, который мы хотели. В принципе, честно сказать, в эстафете вероятно бежать немного легче, чем в личном виде. Легче? Да, потому что, то есть, ты здесь... Точности, точно сосредоточена на листу, а ты уже бежишь и думаешь, как потом уже побыстрее, Аня, Аня, чтобы все получилось четко. Да, Аня, тебе было краще все-таки заключенный этап, или хотела больше первый? Ну, видите, я туда попала вообще как по стечению обстоятельств, да, как, как будто бы ну, по добору. Ну, просто что у страховочный человек, а вышла так, что в основном составе пошла бежать. ну, такая ситуация, что ты сделаешь. Ты не первый раз бегаешь эстафеты. Да, я не первый раз. Ну, ну, да. да, нормально, да. Ну, ну, вот я, потом задам вопрос о а, да. линии. Какой будет? Поменялась бы наверное, на, на, на Видите? Поменялась. Ну, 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 а ну, мне, уже не мне а, кажется, я бы мало по второй пробежать. Принять и передать. Было прямо? А? Было еще по Да нет. Все одно забираем. Ну, давайте говорить о том, что как было. Аня у нас, конечно, солдат. а у А есть как жив, бежать солдат, любой. А на она даже 4 по 400. Ну это Аня, как она, как у нас. Отлично, ехали, да. ехали, сели в автобус, едем на стадион. А такая, девчонки, а что да. у нас по плану? по 400 yeah. я готова по 400 но ну, только вот, потом нас тоже не жало 400 я бежала. А в молодости я может, их может... вообще Алина ты не письми а ж пока в форме на второй забег по 400 а, а, ну, я не будет нас наверно наводить на такие моменты мне кажется если честно что я как-то не зленовато прибежала свой этап я пока что не чувствую себя на втором этапе очень я... думаю, я всегда думаю не так как... Понять, а как передать кому-то. Конечно, я люблю четвертый этап. Лучшие бега мои эстафеты. Это были, конечно, на четвертых этапах. Я его люблю, я его умею бегать. Действительно, по стечению обстоятельств пришлось в этот раз бежать. Второй этап, он неплохой, не такой, как втор... третий и первый. Первый вообще для меня своим моим стартом. Надеюсь, что так все сложится, что я буду бегать в четвертый этап, а кто-то у нас будет на первом. И все у нас в следующий год будет очень быстрые да, результат. Мы надеемся на okay. да, это. Okay. Nice.